А вы знали, что некоторым собакам просто необходимы антидепрессанты, чтобы справиться с серьезными проблемами поведения и хроническим стрессом? Это связано с тем, что, как и люди, собаки испытывают эмоциональное состояние, которое могут негативно влиять на их здоровье и качество жизни. Препараты воздействуют на химические процессы в мозге, регулируя уровень серотонина и других нейромедиаторов, которые отвечают за настроение и эмоциональное состояние собаки. Антидепрессанты, используемые для лечения собак, часто те же, что и у людей, но дозировка рассчитывается индивидуально с учетом веса и состояния животного. Антидепрессанты могут назначаться собакам при генерализованном тревожном расстройстве, при депрессии, некоторых видах агрессии, при компульсивных расстройствах. Ставь лайк этому видео и подписывайся на нас в Инстаграме, чтобы узнавать актуальную информацию по проблемам поведения собак и их коррекции.